Всем привет, меня зовут Артем, и мы продолжаем переводить мультсериал «Вакфу». В третьей сцене мы увидим нового персонажа по имени Атамай, который прилетел, чтобы передать сообщение от старой знакомой принцессы Амалии. Смотрим сцену. Ah, voici Emelka, région rupestre du jeune Hugo, enfin. Bonjour, la petite famille. Ah, un oiseau qui parle! Je suis envoyé par la princesse... Ah, mais enfin, qu'est-ce que ça signifie? Ah, mais ne restez pas plantés là comme des ahuris, bon sang, aidez-moi! Rougal, recrache-le! Charmant accueil. Tout va bien, monsieur? Oui, plus de peur que de mal. Je suis Otomaï, messager occasionnel de la princesse Amalia. Hugo, Adamaï et Ruel, mes chers amis, j'ai besoin de vous de toute urgence au royaume Sadida. Avec toute mon affection, Amalia Cheramcharm. Comment ça, de toute urgence? Et puis quoi encore? La princesse siffle et les héros rappliquent, c'est ça? Bah quoi, c'est comme ça que ça marche, non? Et l'auberge, alors? C'est la princesse qui va s'en occuper, peut-être? En plus, Tomato, Matou et Toto sont en vacances chez Jason, et On sait tous que c'est comme ça que ça marche. Pas de vacances pour les vrais héros. c'est devant! Vous entendez comme elle ronronne, cette merveille? Bon ben allez, montez! Grâce à mon nouveau chef-d'œuvre, on sera au royaume Sadida en quelques heures! Pas besoin de votre technologie archaïque, mon vieux. Qu'est-ce qu'il a, lui? La science est avec vous. Des potions de rappel, mais ça coûte une fortune. C'est moi qui les fabrique. Grâce à elle, vous arriverez directement sur le lieu de rendez-vous. Sur ce, je vous laisse. Je dois aller chercher la famille personnelle. Bizarre, ce piaf. Mais qu'est-ce qu'il entend par archaïque d'abord? Bon, Ruel, comme d'habitude, hein, tu veilles sur eux. À mon âge, c'est plutôt à eux de veiller sur moi. Ah, voici Emelka, région rupestre du jeune Hugo, enfin. Voilà enfant Эмелька, регион Рюпестер, дю Жон Юго. Вот наконец-то Эмелька, горный регион молодого Юго. Bonjour, la petite famille. Bonjour, la petite famille. Добрый день, маленькая семейка. Ah, un oiseau qui parle! Ан оазу кипарль. Птица, которая говорит. Говорящая птица. Je suis envoyé par la princesse... Ah, Je suis envoyé par. Я был прислан. По частичке par мы можем понять, что это не он послал что-либо, а его послали для передачи сообщения, так как эта частичка передает мысль, что это над ним произвели некое действие. Это именно его послали. mais enfin, qu'est-ce que ça signifie? Mais qu'est-ce que ça signifie? Но что это означает? Если переводить более по контексту, то будет скорее «что происходит?». Il fait noir là-dedans. Тут темно, здесь внутри. Фраза il fait это при дословном переводе означает «он делает», но, как и в случае с погодой, это скорее словосочетание, которое обозначает наличие темноты. Il fait noir. Здесь темно, присутствует темнота. Mais ne restez pas plantés là comme des ahuris, bon sang, aidez-moi! Ne restez pas plantés comme des abrutis. Aidez-moi. Не стойте столбом, помогите мне. Словосочетание «не restez pas plantés» на русский язык дословно не переводится. По контексту это аналог русского выражения «не стойте столбом». Слова «comme des abrutis», то есть как олухи, как болваны, при переводе можно упустить. Rougal, recrache-le! Гругал, рекрашлё. Гругал, выплюнь его.
Здесь можно обратить внимание, что в повелительном наклонении такие слова, как лё, ля, ле, то есть его, ее, их, стоят после глагола во французском языке. Charmant accueil. Charmant accueil. Очаровательный прием. Tout va bien, monsieur? Oui, plus de peur que de mal. Tout va bien, jeune homme? Oui, plus de peur que de mal. Все в порядке, молодой человек? Да, скорее страшно, чем больно. Фраза tout va bien во французском языке означает, что все в порядке, все идет хорошо. Je suis Otomaï, messager occasionnel de la princesse Amalia. Je suis Otomaï, messager occasionnel de la princesse Amalia. Я Отомай, случайный посыльный принцессы Амалии. Hugo, Adama et Ruel, mes chers amis, j'ai besoin de vous de toute urgence au royaume Sadida. Юго, Адамай, Роэль, mes chers amis, j'ai besoin de vous de toute urgence au royaume Sadida. Юго, Адамай и Роэль, мои дорогие друзья, вы мне срочно нужны в королевстве Садида. Выражение de toute urgence можно более дословно перевести как «со всей срочностью», но это выражение на русском языке мы так не используем. Avec toute mon affection, Amalia Cheramchar. Avec toute mon affection, Amalia Cheramchar. С любовью, Амалия Шараншарм. А здесь перевод уже более интересный, так как слово «аффекцион» — это скорее привязанность, иногда симпатия, но на русский язык мы не можем перевести эту фразу этими словами. Поэтому по смыслу это будет скорее аналог русской фразы «с любовью» или «со всей моей любовью». Comment ça, de toute urgence? Comme ça, de toute urgence. В смысле, как это? Срочно? Со всей срочностью? Et puis quoi encore? La princesse siffle et les héros rappliquent, c'est ça? Et puis, quoi encore? La princesse siffle et les héros répliquent. Еще чего? Принцесса свистит и герои отзываются? Первая часть фразы «et puis quoi encore» является словосочетанием, которое на русский язык переводится фразой «еще чего» или другими схожими аналогами. Bah quoi, c'est comme ça que ça marche, non? Ben c'est comme ça que ça marche. Ну да, именно так и работает. Для перевода этой фразы необходимо помнить, что глагол marcher стоит переводить как «работать», когда речь идет о функционировании чего-либо. Et l'auberge, alors? C'est la princesse qui va s'en occuper, peut-être? Et l'auberge, alors, c'est la princesse qui s'en occupera. А гостиница – это принцесса, та, кто будет ей заниматься. En plus, Tomato, Matou et Toto sont en vacances chez Jason. En plus, Tomato, Matou et Toto sont en vacances. И к тому же, Tomato, Matou и Toto на каникулах. Et On sait tous que c'est comme ça que ça marche. Папа, on sait bien comme ça marche. Папа, мы отлично знаем, как это работает. Pas de vacances pour les vrais héros? Pas de vacances pour les vrais héros. Нет каникул для настоящих героев. Шо-де-ван. А вот эту короткую фразу перевести так сходу не выйдет. В русском языке нет аналога этой фразы, которую мы могли бы использовать таким же образом. Изначально шо-де-ван используется в случае, когда официант несет какое-то горячее блюдо и таким образом просит других быть осторожнее. Здесь же эта фраза используется в контексте машины. В русском дубляже ее перевели как «все на борт», но при желании ее можно перевести и другим образом, так как в русском языке у нас нет фразеологизма, у нас нет нужной фразы, которая бы относилась одновременно и к ресторану, и к закусочным, и могла бы подходить по контексту этой ситуации с некой машиной. Vous entendez comme elle ronronne, cette merveille? Vous entendez comme ronronne cette merveille. Вы слышите, как мурчит это чудо? Bon ben allez, montez! Grâce à mon nouveau chef-d'œuvre, on sera au royaume Sadida en quelques heures. Allez monter, grâce à mon chef-d'œuvre, on sera au royaume Sadida en quelques heures. Давайте поднимайтесь. Благодаря моему шедевру мы прибудем в королевство Садида за несколько часов. А вот здесь начальную фразу
«але монте» уже как раз и можно перевести как «все на борт». Pas besoin de votre technologie archaïque, mon vieux. qu'il a, lui? La science est avec vous. Pas besoin de votre technologie archaïque. La science est là pour ça. Нет нужды в ваших архаичных технологиях. Для этого здесь есть наука. Ну или для вас, если обратить внимание на то, что персонажи говорят, а не на субтитры. Des potions de rappel, mais ça coûte une fortune. Des potions de rappel, mais ça coûte une fortune. Возвратное изделие, но это стоит целое состояние. C'est moi qui les fabrique. C'est moi qui les fabrique. Это я, тот, кто их делает, тот, кто их производит. Grâce à elle, vous arriverez directement sur le lieu de rendez-vous. Elles vous mèneront au lieu du rendez-vous. Они вас приведут в место встречи. Sur ce, je vous laisse. Sur ce, je vous laisse. На этом я вас оставляю, на этом я вас покидаю. Je dois aller chercher la famille Personnelle. Bizarre ce piaf. Je dois voir la famille Персидаль. Bizarre ce piaf. Я должен навестить семью Персидаля. Странная эта птичка. А здесь можно обратить внимание сразу на два момента. Во-первых, слово voir, глагол voir, во французском языке это не только глагол видеть, увидеть, но также в некоторых случаях это синоним слова навестить, то есть rendre visite. А во-вторых, слово piaf это более обиходное, точнее даже более фамильярное слово, которое обозначает обычную анозу, то есть заменяет слово птица. Qu'est-ce qu'il entend par archaïque, d'abord? Qu'est-ce qu'il entend par archaïque d'abord? Вот еще один интересный для перевода случай, который стоит разобрать поподробнее. А для начала последнее слово d'abord при переводе необходимо вынести вперед. И в этом случае фраза будет выглядеть таким образом. Погодите-ка, что он называет архаичными? Что называет архаичными технологиями? Здесь можно обратить внимание, что наша конструкция в русском языке отличается от того, что мы можем прочитать на французском языке. Это происходит из-за того, что мы не можем использовать глагол entendre, слышать, таким же образом, как и во французском языке. Потому что там идет немножко другая конструкция, которая передает смысл, скорее, что он слышит как архаичные технологии. Но мы такое выражение использовать не можем, и поэтому необходимо вводить другие конструкции, которые передали бы такой же смысл фразы. Bon, Ruel, comme d'habitude, hein, tu veilles sur eux. Comme d'habitude, tu veilles sur eux. Как обычно, ты присматриваешь за ними. À mon âge, c'est plutôt à eux de veiller sur moi. À mon âge, c'est plutôt à eux de veiller sur moi. В моем возрасте это скорее они присматривают за мной. Вот и все. На этом наш отрывок подошел к концу. Если вам понравилось, то ставьте лайки и оставляйте ваши комментарии. Мне будет очень приятно, и я с удовольствием буду работать над продолжением этой темы. Если у вас остались какие-либо вопросы, то в описании к видео я, как обычно, оставляю ссылки на мой скайп и ВКонтакте. И все. Всем пока. À la prochaine fois.